Здравствуйте, уважаемые коллеги! Сегодня мы с вами продолжаем говорить про кашель, но будем использовать более медицинскую, более профессиональную терминологию. Итак, кашель– это все тот же cough. Просмотрев это видео, вы значительно расширите свой словарный запас, но кроме этого я покажу вам, как выделять наиболее полезные словосочетания и выражения, которые вы можете использовать во многих областях медицины. Вот давайте посмотрим. Cough, кашель, is the most frequent symptom of respiratory disease. Я вот здесь сразу выделю, что наиболее частый симптом чего-то. Посмотрите, какая полезная фраза. Обязательно нужно взять ее в свою копилочку. The most frequent symptom of something. The most frequent symptom of. Наиболее частый симптом чего-то. И не забудьте, что в таких предложениях перед этим выражением будет стоять глагол-связка is. Чем это словосочетание, чем эта фраза хороша? Посмотрите, на место кашля можно поставить любой другой симптом, дальше взять глагол-связку is и вот эту фразу. The most frequent symptom of. Может быть, это будет наиболее частый симптом сердечно-сосудистых заболеваний, или аутоиммунных заболеваний, или заболеваний нервной системы и так далее. Вот у вас замечательная фраза. Дальше мы с вами видим, возникает в результате или буквально вызывается чем-то. Если вам надо сказать, что какой-то симптом, какое-то заболевание, какое-то осложнение вызывается чем-то, вы берете вот это сочетание. Is caused by. Is caused by. Это опять глагол to cause, вызывать в пассивном залоге, но только на начальном этапе, когда вы понимаете структуру языка, нужно разбирать вот так грамматически, что это за глагол в активном залоге, в пассивном залоге. Единственное число, множественное число, в какое время. А дальше вы просто запоминаете, что если я хочу сказать вызывается чем-то, возникает вследствие чего-то, я просто говорю is caused by, is caused by. И дальше мы видим стимуляция или раздражение чувствительных нервов. The stimulation of sensory nerves in the mucosa. The stimulation of the sensory nerves. То есть раздражение или стимуляция чувствительных волокон, чувствительных нервных окончаний. The stimulation of the sensory nerves. И мы с вами учим слово стимуляция или раздражение. Это stimulation, sensory, сенсорные или чувствительные, nerves, нервы. И где они могут располагаться? In the mucosa. In the mucosa – это в слизистой оболочке. Чего? Of the pharynx, larynx, trachea and bronchi. The pharynx – это глотка, the larynx – это гортань, trachea или trachea, два варианта произношения. Трахея, обратите внимание, здесь звук к, trachea о trachea. И bronchi о бронки – это тоже звук к. И напомню вам, что обычно перед названиями органов и систем органов мы ставим определенный артикль «да». Но вот если у нас много слов, мы можем поставить только один раз, и этот артикль будет относиться ко всем далее перечисленным структурам. Acute sensitization of the normal cough reflex occurs in a number of conditions. И мы здесь говорим о кашлевом рефлексе, что он бывает в норме, тогда он называется the normal cough reflex. The normal cough reflex. И бывает, что и происходит его резкая активация или сенситизация. И дальше я вижу замечательную фразу, которая может для нас быть полезной и в других ситуациях. Смотрите, что-то возникает при целом ряде состояний или заболеваний. Возникает при целом ряде состояний заболеваний. Occurs in a number of conditions. In a number of conditions. Запоминайте целиком вот эту фразу. И также обращайте внимание на глаголы. Глаголы очень важны для уверенного владения медицинским английским. It is typically induced by. И я снова вижу очень удобное выражение индуцируется, вызывается чем-то.
It is typically induced by. It is typically induced by. Изменение в чем-то changes in. Не забывайте, что changes с предлогом in. Changes in. И дальше мы видим, где могут происходить изменения. Air temperature. Air temperature. Air temperature – это температура воздуха. Or exposure to irritants. Exposure to irritants. Exposure – это воздействие или контакт с чем-то. Всегда используется с предлогом to. Such as cigarette smoke or perfumes. Such as cigarette smoke or perfumes. Сигаретный дым или запахи. Итак, посмотрите еще раз, что мы с вами берем с собой. Является, есть, представляет собой наиболее частый симптом какого-то заболевания. Is the most frequent symptom of. Вызывается чем-то. Is caused by. Возникает при целом ряде состояний. Occurs in a number of conditions. Occurs in a number of conditions. Обычно вызывается изменением в чем-то. It is typically induced by changes in. И воздействие каких-то веществ, контакт с какими-то веществами – это exposure to. Вот даже если из этого отрывка вы запомните вот такие важные слова и словосочетания, это будет очень полезно. Вы обязательно их встретите в дальнейшем, когда вы будете читать статьи по вашей специальности, потому что это очень частотные и очень важные слова и словосочетания. Кроме того, вы можете их использовать в своей активной речи, когда вы сами составляете какую-то лекцию или презентацию, или пишете статью по своей специальности. Итак, мы с вами разобрали первый абзац, выучили несколько полезных выражений, выделили глаголы и научились их видеть. И заодно вы посмотрели, как я прорабатываю таблички для своих курсов и для своих студентов. В следующем видео мы с вами продолжим разбирать эту статью и поговорим про другие важные моменты, которые мы должны знать про кашель. Успешного вам изучения медицинского английского и до встречи в следующих уроках.